трещит, кровать двуспальная качается, перина. За телефон хватается марксистская доктрина. Тогда я с полу брошенный бюстгальтер поднимаю и подношу к лицу его и запахом внимаю. И мигом слышу море, и вижу в море крейсер. На палубе красавицей стоит Лариса Рейснер. Матросам речи мечет, и слышно в каждой фразе, что вся она в оргазме, что вся она в экстазе. И мигом распаляюсь я, и вот совокупляюсь я, и блюду утомленную на простынях валяюсь я.